Всем привет! Столкнулся сегодня с такой проблемой, как стук шкива коленвала на ОВшке. Получается, вот шкив коленвала стучала с правой стороны под машиной на холостом ходу. И когда едешь на обороты там 2000, ну где-то так, оно не слышно было. Потом я думал, что что-то с коробкой, потому что отбивала в ручку передач, как-то вибрация шла. И я думал, может, что-то с коробкой, начал прислушиваться и понял, что что-то под капотом. Открыл капот и услышал, что вот с этой стороны, с правой, стучало что-то. Но я так и подумал, что это, наверное, шкив. Но так как у меня не было инструмента, я, слава богу, доковылял домой. И прямо перед самыми воротами слетел ремень. Хорошо, хоть не порвался. Все осталось, остался болт. Вот, ничего не слетело. То есть, получается, мне, можно так сказать, повезло в этом плане, что я добрался домой, и уже после этого я буду возить с собой головку, наверное, на 17, здесь на 17, что если вдруг застучит, потому что я где-то проехал 9000 на машине, до меня не знаю сколько там, как это было, но 9000 я проехал, и тогда начал греметь, и то случайно греметь, и то я говорю так случайно, что я даже не предполагал. Надо, чтобы был с собой такой ключ, не дай бог где-то вдали от дома не зажмешь потом, а не дай бог, что ремень разорвет. Ну да ладно, фиг с ним, не будем дальше обсуждать. Так, я смотрю, что тут вот на шкиве, ну не шкиве, а вот это на шестерне, на коленвала, там уже что-то повырабатывалось. Вот этот ямка выработалась, потому что и тут уже выработалась. На шкив-то пойдет, а вот здесь уже придется в дальнейшем заменить, потому что тут должен быть такая вот этот бортик вместе с этим, с направляйкой, вот этим эксцентриком, или как он называется, я забыл, как он правильно называется. Короче, нужно уже менять эту шестерню, за счет того, что вот здесь видно уже выработка пошла. И вот оно что-то не налазит. Как он тут бедный держался, я не знаю. Короче, сейчас я его зафиксирую, потому что сейчас мне завтра надо ехать с утра. Ой. Короче говоря, нету пока таких возможностей, поэтому я сейчас намажу фиксатором резьбы, зафиксирую его и думаю, что он еще протянет немного. А буду знать, иметь в виду, и в дальнейшем заменю уже эту шестерню. Ну что, собираем. Тут что самое главное, тут надо снять колесо, снять защиту вот эту грязевую, если она есть. Это классно, если она есть, она хорошо, классно защищает все. Если ее нету, то не надо ничего снимать, можно из-под колеса уже достать, дотянуться до этого шкива, чтобы его подтянуть. А если нет, то придется снимать эту грязевую защиту. Вот, это ее такое неудобство, потому что и на ролик ГРМ тоже, если натягивать ремень обратно, вот тут сразу этот ролик ГРМ, в предыдущих видео есть, я снимал, показывал, как это можно сверху сделать. То есть и тут он тоже легко доступен в этом, чтобы ремень хорошо, аккуратно натянуть. Ну все, тут в принципе ничего сложного нету. Сейчас одеваем, закручиваем, зажимаем. Просто я к чему это видео? Видео к тому, чтобы если вдруг что-то вы услышите, что стучит, это стучит стопудово уже коленвал. И проверьте его, возите с собой головку на 17, какой-то ключ, чтобы можно было поджать. Тут еще тоже так не так просто, потому что вот он внутри, стопудово нужна головка, чтобы вставить головку, одеть и хотя бы зажать его, хотя бы чтобы доехать до СТО, доехать домой или еще куда вообще доехать. Ну ладно, буду сейчас ставить все на место, если будут нюансы, буду еще подснимать. Всем пока.